Друзья, всем привет! Honda Shadow 1100 уже после ремонта. Напоминаю, она приехала к нам со стуком в переднем цилиндре. На видео, в принципе, все должно быть отчетливо слышно. Вот такой вот стук. Заменили ей цепи ГРМ, так как они были на пределе допуска. Заменили гидрокомпенсаторы, соответственно, их же и отрегулировали. Далее сделали полный комплекс по карбюраторам и отремонтировали некоторые элементы проводки. Сейчас не стучит как на холодную, так и на горячую. Все отлично. В принципе, сейчас все покажу. В общем, ребят, все супер. Обращайтесь.